Продолжается представление бенефициантов, и на сцену выходит Анна Ландсберг. Раз, два, три. Я могу убрать? Всем здравствуйте. Я не готова от слова совсем. В общем, когда мне сказали, что есть такая идея сделать бенефис нашей семьи, через полгода я согласилась. И только потому, что для меня это возможность, оказалась возможность, хорошая возможность собрать максимальное количество любимых людей. Причем я сказала, что, вы знаете, вот я бы хотела видеть этих, но они, может быть, там не суперзвезды, а суперзвезды, они и так везде и всюду. А мне сказали, ладно, зови. И я позвала, и вот они здесь. И это для меня большое счастье. Наверное, что еще нужно? Спою вам песню, потому что нужно спеть песню. И уйду кормить дитя. Спасибо. Посмотрим, насколько я разучилась играть на гитаре. Я за последние 5 месяцев научилась много новому. Ладно. Вверх, пожалуйста. Да, спасибо. На здоровье. Так. Давно не была в лесу, зашиваюсь в огромном городе, за плечом рюкзачок несу, и мерещатся горы мне. Время движется по делам, и меня доведет до старости, все тут делится пополам на возможности и усталости. Центр расширился вплоть до периферии собственной, с посторонними мириться, оттого не в ладу с собой. Время движется по делам, зашиваюсь в огромном городе, все тут делится пополам и мерещится горы мне. Спасибо большое, что приехали. Давай еще парочку. Мама просит. Нельзя отказать. Кольцу мчится поезд пустой, он в депо никогда не бывал. Ожидают, наверное, домой машиниста, что держит штурвал. Эта осень нырнула в метро и все ветки связала в одну. Я живу в черно-белом кино и спешу в никуда. Никому. Все платформы укрыты листвой, сколько лет я рисую овал, но на станции ни на одной
поезд ни разу не встал. Только чувствую чье-то тепло, или в сердце тот образ лучист. Может, в первом вагоне метро едет преданный мне машинист. Еще самая грустная песня, и я пойду. Песня про Венецию. Этот город бесколесный, время втягивает внутрь, угловат и неотесан, дышит ветром, просит бурь и ночь. Я приеду за печалью, за морской, словно памятник воздвигнут сам себе, и по себе он стоит, его и выгнут в этой временной борьбе. И ночью одной на гондоле голубой я приеду за печалью, за морской. Та-да-та-да-та-да-та. Я приеду за печалью. А песня-то появилась благодаря Михаилу Геллеру. Спасибо, хорошего нам всем фестиваля.